Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами знову програма у колі зору. У нашому місті, мабуть, не лишилося людини, яка хоча б раз не чула про будівництво Трипільська брама. Інвестори цього будівництва і досі не можуть в'їхати в свої квартири, хоча всі строки здачі будинків в експлуатацію давно минули. Щоб з'ясувати стан справ з цим будівництвом та причини, через які воно все ще не завершене, ми запросили до нашої студії президента компанії забудовника «МС Інвест» Михайла Жоголєва. Доброго дня, Михайло Дмитровичу. Раді вітати вас у нашій студії для того, щоб нашим телеглядачам було зрозуміло про що ми з вами з вами вестимемо розмову. Давайте ви коротко опишете ситуацію з тим, що відбувається на будівельному майданчику, і з яких причин будинок ще досі не зданий в експлуатацію. Здравствуйте, лілія. Спасибо за можливість пообщаться з вами представлено. Наверное, правильно было бы начать с небольшой, краткой справки, ну, исторической, или как ее правильно назвать. Так вот, ну, ситуация сложилась и потому, что есть причины. И эти причины, ну, наверное, надо было бы как-то хотя бы вкратце описать, потому что время идет и многое стирается из памяти. Я хочу напомнить, что наша компания, как инвестор, стала инвестором на этом объекте в июне месяце 2005 года. Тогда, когда компания MS Invest и компания Monolith заключили между собой договор, на основании которого MS Invest получил все имущественные права на все квартиры и офисные площади в этом томе, в обмен компания MS Invest должна была инвестировать и финансировать работы, связанные со строительством этого объекта. В принципе, до сегодняшнего дня она именно этим и занималась. До 2007 года на строительной площадке генеральным подрядчиком выступала компания Галичина Буд, у которой с компанией «Монолит», которая волей и судьбой стала основным подрядчиком при строительстве этого дома у генерального подрядчика «Галичина Буд, между этими двумя компаниями произошел, ну, я бы так бы назвал бы не конфликт, а пусть давайте назовем его недоразумение.